чё, блядь? Ну дурак. Это работа у пацанов, я услышать. Блять, ебанутая сука! Кобыла, блять! Ты чё вообще охуела, блять? Промежутки будешь сидеть смотреть на эту паршивую кроватку и долбанную люльку. Люльку я порублю на дрова. Посмотри на себя, в голосе Джорджа слышал что-то, помимо грусти. Вроде бы тоска, печаль. Одни и те же штаны 2 недели. Вернулся к окну, вытащил оставшиеся осколки, потом пролез в дыру, образовавшуюся на месте нижней панели наружного окна. Ну нахуй. Ёбаный рот, блядь. Сука, пиздец, поставили. Пизда, блядь. АК-93-33.
903-33 АК. А ну звони. Поехали, поехали. За ним? За тем, за мыс. Я понял. Части его валяются. Дима, звони и делай.